нас одно событие. Я хотела изначально сделать вечер Пастернака, но мы уже его делали, у него тоже день рождения в феврале. Вот. И еще у нас одного человека сегодня прям день рождения. Это Александр Лагошный. Давайте ему похлопаем, пожелаем всего самого хорошего. Да, вот дожил. И он предлагает поиграть в такую тему. У меня есть ручка и бумага, и каждый выступающий, который будет выходить, будет говорить по одному пожеланию, а потом это скомпонуем все и выложим куда-нибудь, чтобы все видели. Чтобы не просто так собрались. Ну да ладно, короче. Пожелание ему? Ну, одно слово. Я желаю тебе быть каким-то там, не знаю, либо слово, либо какой-нибудь заум, я не знаю, как крученых. Вот. Ну, собственно, смотрите, по формату. У нас 3 стихотворения с крученых и без. Вот. Ну, не надо делать, наверное, поэм, потому что сегодня очень много народу. Вот есть список, там все должно быть по очереди. Кто просил заранее, я как-то пыталась отметить. Ну, с остальными, ну, хрен с ними, придут, запишутся, что. Вот, давайте поприветствуем первую участницу, Марину Толстопятову. Марина